День за днем корреспонденты нашего телеканала следят за событиями в республике и за ее пределами. Сегодня, подводя итоги этой недели, мы расскажем вам о самых заметных из них. Вы смотрите программу «Якутия. День за днем». В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Вот о чем мы расскажем в ближайший час. План на ближайшую трехлетку. Госсобрание Илтумен приняло бюджет Якутии на 25-й и на плановый период 26-го и 27-х годов. Руководитель комитета семей воинов Отечества высоко оценила систему помощи ветеранам СВО в Якутии. Расскажем подробности визита Юлии Беликовой. В Якутске тем временем усиливается контроль за нелегальными точками продаж алкогольных напитков. Узнаем подробнее о рейдах и жалобах горожан. 8 лет назад в зоопарке Ортудайду произошло поистине историческое событие. На свет появился первенец белых медведей Колыманы Ломоносова, любимица якутян Харчана. Но уже сегодня по всей стране начнут зажигаться новогодние елки. Первая по традиции в Якутии. Расскажем программу мероприятия. Президент России на этой неделе посетил Астану с государственным визитом. Первый день посвятили двусторонним переговорам. Прошедшие встречи и переговоры в узком и расширенном составах отличались деловитостью, откровенностью и стали действительно результативными. Приоритетное внимание в ходе переговоров уделили вопросам экономики. В качестве основных задач выделили углубление сотрудничества в стратегических отраслях и дальнейшее наращивание взаимного товарооборота. По итогам переговоров Путин и Токаев подписали 2 десятка документов. Мы подробно обсудили широкий спектр вопросов двустороннего взаимодействия в политической, экономической и гуманитарной областях. Обменялись мнениями по наиболее актуальным региональным и международным сюжетам. В только что подписанном совместном заявлении поставлены новые амбициозные задачи по дальнейшему углублению стратегического партнерства двух наших стран. Их реализации будут способствовать и заключенные многочисленные межправительственные и межведомственные документы, охватывающие самые разные сферы сотрудничества от энергетики и транспорта до здравоохранения и юстиции. Российский парламент завершил рассмотрение бюджета на 2025 год и плановый период 26-27 годов. В среду главный финансовый документ страны единогласно одобрил Совет Федерации. Напомню, основные параметры. Доход бюджета в 2025 году составит 40 триллионов рублей. Это на 11,6% больше, чем в 2024 году. Расходы увеличатся до 41,5 триллионов рублей. ВВП вырастет на 2,5%. На социальную политику в следующем году в бюджете предусмотрено 6,9 триллионов рублей, а в целом на 3 года 21. Это индексация пенсий, в том числе для работающих пенсионеров, социальных пособий, поддержка семей с детьми. В бюджете обеспечены и социальные гарантии военнослужащим и членам их семей. Поддержку СВО, членов семей, что сегодня является приоритетом цели развития, в том числе. Бюджет настолько сбалансирован в рамках возможностей, коллеги, в рамках сегодняшних реалий, что и на развитие предусмотрено, и на исполнение в полном объеме с индексацией социальных гарантий перед населением и, конечно, на цели безопасности, поддержку СВО, членов семей, что сегодня является приоритетом. И, конечно, правительство ориентировалось при формировании структуры бюджета прежде всего на задачи, поставленные президентом, и цели которых должны мы достичь, цели развития, в том числе через бюджетное планирование. Еще один акцент бюджета – региональная политика. Благодаря дотациям сокращается разрыв между наиболее и наименее обеспеченными субъектами страны. Поддержку получат 63 региона, общий объем 1 триллион рублей ежегодно. Цитата: «Бюджет сбалансирован, в нем предусмотрены финансовые средства на выполнение всех социальных обязательств, на оборону и безопасность, на реализацию новых национальных проектов», заявил глава Комитета Совета Федерации по бюджету и финансовым рынкам Анатолий Артамонов. Он также отметил, что в документе есть и, цитата, «небольшая подушка безопасности в виде зарезервированных средств». Вот сейчас тоже идет принятие бюджета. Приоритеты расставлены. На пленарном заседании Госсобрания Илтумен в третьем и окончательном чтении принят бюджет Якутии на 25-й и плановый период 26-27 годов. О ключевых направлениях главного финансового документа расскажет Александра Хлопкова. Непростой, но сбалансированный бюджет следующего года принят. Доходная часть бюджета составит 329 миллиардов 259 миллионов рублей. По сравнению с прошлым годом увеличение составит около 38 миллиардов рублей.
Работа была проделана огромная, я всех благодарю, в том числе и правительство республики, наших депутатов Государственной Думы, в частности Галину Иннокентьевну Данчикову, нашего народного депутата Государственной Думы. С помощью Галины Иннокентьевны у нас появились немалые дополнительные доходы в виде трансфертов из федерального бюджета республики, которые мы предусмотрели сегодня своим решением. Все социальные обязательства перед населением будут выполнены. Финансирование на это заложено. Главный финансовый документ социально ориентированный. 45% – это расходы на социальные обязательства. Повышение заработных плат указанным категориям. Это увеличение на 16% МРОТ в следующем году с 1 января 2025 года. Ну и, конечно, мы продолжим устойчивый курс на повышение индексации заработных плат для соответствующих категорий граждан. Каждая цифра бюджета продиктована интересами жителей Якутии и обязательствами региональных властей. Почти на 10 миллиардов рублей увеличили бюджет фонда обязательного медицинского страхования. Это исторический максимум. И это, конечно, благодаря очень большой содружественной работе главы республики Александра Сергеевича Николаева, последовательно и нескольких созывов депутатов Государственного собрания ИЛТУМЭН. Расставлены приоритеты и дорожного хозяйства республики. Бюджет дорожного фонда принят с нарастающей. За 2025 год будет выделено около 11 миллиардов рублей. Несомненно, львиную долю составит и статья расходов строительства Ленского моста. Нужно отметить, что по транспортному комплексу продолжится в обязательном порядке субсидирование авиаперелетов в арктическую зону, субсидирование авиаперелетов в труднодоступные и отдаленные населенные пункты, продолжится субсидирование речных перевозок социально значимых. На финансирование национальных проектов в бюджете отведено около 30 миллиардов рублей. Стоит отметить, что большинство нацпроектов завершатся этим годом. Поэтому на новый период будут предусмотрены дополнительные средства от федерального центра, которые будут учтены при корректировке бюджета уже в следующем году. Сейчас президент страны не сыгрывал новые национальные проекты. Они начинают работу с 2025 года. Те суммы, которые мы знаем, уже отражены в нашем бюджете. А тем, по которым ведется работа, где будет дальнейшее распределение, мы их отразим уже в ходе исполнения бюджета в следующем году. По налоговым и неналоговым доходам прогноз на 2025 год увеличен на 3 миллиарда рублей. Увеличить инвестиционный экономический потенциал – такая задача стоит перед парламентом и правительством. Мы надеемся, что дополнительные доходы все-таки в первом чтении в связи с увеличением курса рубля, снижение мы надеемся получить дополнительные доходы. К сожалению, те санкции, которые еще продолжают действовать, напрягают рынок сбыта наших алмазного сырья. Конечно, это может повлечь снижение нашей налоговой доходной базы со стороны компании «Алроса». Всего законодателями рассмотрено свыше 650 поправок. Огромное количество поправок, которые поступили в рамках бюджетного процесса, говорит о том, что было очень много споров и дискуссий, но самое главное, что мы пришли к общему знаменателю. Важно, что правительство приняло решение не начинать какие-то новые стройки, а именно закончить начатые. Это правильно абсолютно, потому что можно очень много иметь свайных полей, а по факту объекта не будет. Надо завершить и начинать уже новые. Принятие главного финансового документа регион обеспечит необходимые средства для выполнения поставленных задач. От эффективности их реализации напрямую зависит качество жизни якутян и развитие региона в целом. Александра Хлопкова, Семен Семенов, Якутск. По поручению главы республики в Республиканском социально-оздоровительном центре комплексной реабилитации инвалидов продолжается реабилитация участников специальной военной операции и членов их семей. На сегодня ее получили 354 человека и 317 членов их семей. Проводятся мероприятия по информированию и консультированию. В рамках программы оказывается социально-психологическая и социально-медицинская помощь. Продолжается сотрудничество с бассейном «Самородок», где для участников спецвоенной операции проводятся занятия по гидрокинезотерапии. Продолжается проведение обрядов Алгыз, дома Арчи, которые способствуют укреплению духа по обретению душевного спокойствия наших бойцов и их родных. Оперативный штаб Якутии продолжает свою работу по дополнительному обеспечению оснащением и снаряжением участников от республики, задействованных в специальной военной операции. Как передают наши военкоры, Николай Бестинов и Петр Шестаков на днях в опорные пункты республики в зоне СВО доставили очередную партию квадроциклов «Сокол», которые передали воинским формированиям, где служат наши земляки.
На встрече с бойцами постоянный представитель республики при президенте России Андрей Федотов выразил им благодарность за мужество и защиту страны от западной агрессии. В ответ солдаты вручили свой военный флаг и поблагодарили руководство региона за постоянную поддержку. Чувствуется очень сильно поддержка, и ребята это чувствуют, и особая благодарность хочется выразить главе республики и в виде гуманитарной помощи, и подарки ваш регион ребятам очень хороший делает на праздники, на 9 мая, на Новый год и так далее. Ну, вообще, очень хорошая поддержка. В Якутию с рабочим визитом приехала руководитель Комитета семей воинов Отечества России Юлия Белихова. Она высоко оценила масштабы и эффективность мер поддержки участников СВО. Визит включал встречи с руководством республики, посещение социальных учреждений и медицинских организаций. Подробности в сюжете далее. В ходе встречи с главой Якутии Айсеном Николаевым обсуждались вопросы взаимодействия регионального штаба комитета с республиканскими ведомствами и общественными организациями. Юлия Белихова особо отметила проактивную позицию Якутии, работающей на опережение потребностей военнослужащих и их семей. Глава региона Айсен Сергеевич знает, какое состояние, когда был консилиум, что необходимо, он держит на контроле. Почему? Потому что важнее всего человек. Потому что глава региона, вы знаете, это как такой папа, да, который точно за всех отвечает, и ему точно, что не все равно. Мне больше всего нравится говядина, конечно, чурапчинская. Визит не ограничился формальными встречами. Юлия Белихова посетила колледж технологий и управления, где студенты готовят мясные и рыбные полуфабрикаты для отправки на передовую. Наши студенты с 2022 года активно работают по приготовлению продукции для воинов, находящихся в СВО. Сегодня у нас мероприятие очень интересное. Сегодня студенты готовят мясные блюда для участников, находящихся в госпиталях. Также в Государственном театре оперы и балета она ознакомилась с проектом «Культура на службе Отечеству», включающим сбор гуманитарной помощи, изготовление оберегов и маскировочных сеток, пошив формы и белья, а также организацию концертов для бойцов и их семей. Мы также у нас в производственных цехах шьем форму для бойцов и белье, которое тоже направляем и нашим бойцам, и также тем, кто находится сейчас на лечении. Мы отдельно приглашаем наших бойцов и также семьи бойцов на бесплатные просмотры. На этой неделе мы делаем специальный показ спектакля «Нюргун Ботр». В Якутской клинической офтальмологической больнице Юлия Белихова оценила работу системы зеленых коридоров для участников СВО, ознакомилась с современным оборудованием, включая новое детское отделение, и получила подробную информацию о наиболее распространенных проблемах со зрением у военнослужащих. Могу честно сказать, что даже в Центральном федеральном округе, во многих городах, которые миллионники, такого оборудования я не видела. Такого отношения, такого очень хорошего отношения, правильного, качественного к своей работе, с ответственностью за человека. Вы знаете, вот здесь нужно брать пример. Сегодня была встреча с молодежью, очень интересная в университете. Вы знаете, молодежь замечательная, потому что они плетут, они сегодня делают заготовки, продукты национальные, да, которые отправляют и в госпиталя, и ребятам в зону специальной военной операции. Сегодня были в театре, где, казалось бы, где театр, где СВО, а где наоборот, там люди тоже плетут сети. Кроме того, обмен опытом прошел и с общественниками города. Подводя итоги визита, Юлия Белихова подчеркнула, что Якутия демонстрирует не только декларативную, но и реальную всестороннюю поддержку участников СВО и их семей, создавая образцовый пример для других регионов страны. Дарья Короленкова, Нюргун Старостин, Якутск. Мы продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой паузы. Оставайтесь с нами. Это итоги недели. Мы продолжаем. Ледовую переправу Хатас-Павловск через реку Лену открыли 25 ноября на территории Якутска и Мегино-Кангласского районов.
Проезд по ледовой переправе разрешен для транспортных средств до 3 тонн. Повышение грузоподъемности автозимника будет поэтапным по мере нарастания толщины ледяного покрова. На зимнике действуют 2 основные полосы движения и 2 резервных. Для соблюдения норм безопасности Управлением автодорог республики организована круглосуточная работа пунктов весового контроля и видеофиксация. В Хангаласском районе официально открылась первая ледовая переправа, которая соединяет Покровск с Заречными наслегами. Переправу Покровск-Кирдем с 2018 года обустраивает администрация Жемконского второго наслега. В этом году ее удалось ввести в эксплуатацию раньше. В прошлом году ее открыли 5 декабря. Перед открытием сотрудники ГИМС провели мониторинг состояния льда. Его толщина в районе переправы составляет не менее 40 сантиметров, что соответствует стандартам безопасности. Грузоподъемность зимника также до 3 тонн. Подготовительные работы начали уже 20 ноября. Да? Нам помогли, конечно же, местные жители. Они нам ежегодно помогают. По обустройству именно в субботнике мы делаем торосы, убираем. Это надо вручную сначала делать. Потом проверяется толщина льда. Можно ли выходить трактору. Да? У нас есть в собственности трактор МТЗ. Данная переправа автозимник является жизненно важной. Конечно же, люди все спешат, все хотят пораньше поехать, потому что у нас и центральная больница, все у нас в Покровске же находится. Да? Поэтому то, что пораньше открываем, это очень хорошо. Прошло совещание по итогам навигации этого года. В период навигации привлечено 769 единиц судов. С начала навигации для нужд республики до пунктов назначения водным транспортом перевезено порядка 2 миллионов тонн грузов. Особое внимание уделили завозу на арктические реки. Благодаря слаженной работе участников завоза удалось обеспечить выполнение плана. Доставлено 351 тысяча тонн жизнеобеспечивающих грузов или 100% от плана. Из них 125 тысяч тонн перевезено через Северный морской путь. В целом-то хотел бы сказать, что задачи, поставленные перед нами в навигацию 2024 года, мы выполнили. Но есть, конечно, трудности. Из общего объема на арктические реки перевозится чуть более 350 тысяч тонн, а из них где-то порядка 120-125 тысяч тонн завозится северным морским путем. Но из всего данного объема где-то 45% это завоз грузов на Янскую группу района. Аэропорт Якутска торжественно отметил важное событие. Впервые за год через воздушную гавань столицы региона прошло более 1 миллиона человек. Юбилейной пассажиркой стала Саина Спиридонова, жительница Анабарского района. Удивительно, что свой счастливый билет она купила всего за день до вылета. Подробнее об этом в следующем сюжете. Маршрут от Якутска до Саскалаха для Саины Спиридоновой стал настоящим счастливым билетом. Вместе с мужем и детьми она планировала свой путь в родной поселок Юрюнхая, совершенно не подозревая о том, что становится миллионным пассажиром аэропорта. В честь счастливого события она получила от аэропорта и авиакомпании множество приятных сюрпризов. Телевизор, сертификаты на проживание в гостинице «Лайнер». Также ей предоставили услугу бизнес-зала и бесплатный рейс туда и обратно. Вообще удивлена я. В шоке. Не ожидала вообще. Муж Спиридонов Руслан и младший сын Сергей и дочка. Раз в год летаем. У нас билеты очень дорогие. Вчера мы купили билет. Вообще билета не было. По словам начальника службы организации пассажирских перевозок аэропорта Лены Захаровой, подобные достижения – результат слаженной работы всего коллектива, от сотрудников аэропорта до представителей авиакомпаний. Получается, ежедневно ведем отчеты по пассажиропотоку, и также ежерейсово мы все это считаем, количество пассажиров, и вывели данную семью, данную пассажирку. В прошлом году, к сожалению, 1 миллиона не достигли, но в этом году этот показатель, наш долгожданный показатель, мы его достигли. У нас в аэропорту, да, непосредственно при поддержке правительства и главы республики у нас идет улучшение качества обслуживания
пассажиров, а также непосредственно безопасность, что самое главное. За этот год аэропорт Якутска обслужил на 14% больше, чем за прошлый год, где было перевезено около 900 тысяч пассажиров. Этот значительный рост наблюдается по всем направлениям, как по центральным маршрутам, так и по местным и международным. Вообще частенько летаем. Сейчас летим в Черский. По Якутии, да? По Якутии, да. В Россию, в страну какую-то? Ну, туда, где тепло. В Сочи, может, туда за границу. Да, мы хотели полететь, наверное, в Орел, к родне. Лечу в Москву в командировку. Ну, летаю не очень часто. Очень мне нравится аэропорт Пулково и город Санкт-Петербург. В принципе, я уже много где бывал, поэтому таких везде был, за границей, везде. Куда мечтаю полететь? Не знаю даже. Наверное, где-то куда-нибудь по России, может, на Алтай. Мы из Мирного прилетели. Как часто летаете, путешествуете? Ну, где-то 3 раза в год. Летим во Владикавказ. Стараемся каждый год, раз в год. Нравится путешествовать, поэтому мы и путешествуем. Пока есть возможность, нужно летать. Мне кажется, нужно смотреть разные места, разные пейзажи. Горы, моря, пустыни. Ну, все, что есть в мире, чего нету у нас здесь, в родном нашем краю. Нужно смотреть в других местах. Рост пассажиропотока в аэропорту Якутска обусловлен не только удобством и доступностью авиаперевозок, но и рядом крупных событий. В частности, приток туристов и гостей на международные спортивные игры «Дети Азии», а также запуск нового прямого рейса Якутск-Казань, которые существенно повлияли на увеличение количества перелетов. Дарья Короленкова, Семен Семенов, Якутск. Успеть до 2 декабря жителям Якутии напомнили о необходимости уплаты имущественного налога за 2023 год. Они взимаются за владение недвижимостью, транспортным средством, земельным участком и идут в региональный бюджет. Если не оплатить налог вовремя, то со 2 декабря за каждый день просрочки начнут начисляться пени в размере 1/300 ставки рефинансирования Центробанка страны от суммы долга. Оплатить налоги можно через личный кабинет налогоплательщика, а также портал госуслуг. В этом году гражданам впервые в налоговом уведомлении поступит налог от вкладов по НДФЛ в виде процентов от полученных доходов. Гражданам не нужно самостоятельно рассчитывать этот налог. Эти сведения нам направляются от банков и агентств по страхованию вкладов. Стоит отметить, что это касается не всех доходов, которые налогооблагаются с процентом доходами, да? НДФЛ облагается от общей суммы дохода за минусом необлагаемой суммы. В России отметили День самозанятых. Дата стала праздником для новой категории предпринимателей в 2018 году, когда был подписан закон о специальном налоговом режиме на профдоход. Сколько самозанятых в республике и как им стать, знает Даяна Федорова. Статус самозанятого позволил легализовать работу и доход многим профессионалам. Анна Анисимова находится на пенсии. 10 лет назад открыла ателье по пошиву одежды. Начинала как индивидуальный предприниматель, однако, узнав о том, что введен специальный налоговый режим, приняла решение стать самозанятой. Я творческий человек, так что у меня вот этих времени не хватает, чтобы ходить и заниматься бухгалтерскими делами. Самозанятость оформила уже 2-й год. Очень удобно. Никаких документов не требуется, очень быстро оформляется онлайн. Самозанятость – новый налоговый режим, который позволяет всем работающим на себя легализовать доходы. В этом году в России общее количество самозанятых составило 11 697 000. Ну а в республике насчитывается 57 454 самозанятых. Меры поддержки бывают разные. Они предоставляются различными ведомствами, министерствами. Выделяют меры поддержки в виде каких-то консультационных услуг, субсидии, гранты предоставляются, образовательная поддержка, и различные акселерационные услуги. Например, по линии центра «Мой бизнес» для самозанятых предоставляются услуги по разработке бизнес-планов. Открывшие свое дело платят налоги всего по 2 ставкам. 4% с платежей физлиц и 6% с платежей юрлиц. Годовой доход не должен превышать 2 400 000 рублей. Помимо этого, плательщики налога на профессиональный доход не вправе оказывать услуги для юридических лиц на постоянной основе и имеют запрет на привлечение наемных работников. Главной проблемой при применении НПД является задолженность налогоплательщиков. Так, по состоянию на 1 ноября 2024
2024 года задолженность по налогу на профессиональный доход в Республике Саха-Якутия составляет более 68 миллионов рублей. При отсутствии оплаты по начисленному налогу на профессиональный доход принимаются принудительные меры взыскания. Стать самозанятым легко. Для начала необходимо установить приложение «Мой налог» на свой смартфон, загрузить всю необходимую информацию, отсканировать паспорт и сфотографироваться. Сегодня все большее количество людей вовлекается в самозанятость. Этот статус дает возможность работать на себя легально и наравне с предпринимателями пользоваться мерами государственной поддержки. Даяна Федорова, Семен Семенов, Якутск. Мы продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой паузы. Оставайтесь с нами. Это итоги недели, мы продолжаем. Роспотребнадзор предупреждает, якутяне должны быть осторожны при выезде на отдых за границу, где всегда есть опасность заразиться какой-нибудь болезнью. Как обезопасить себя и близких, знает Тимур Колмогоров. С приближающимися новогодними праздниками, а вместе с ним и каникулами, жители республики хотят отдохнуть. А в зимнюю погоду особенно хочется куда-нибудь в теплые края. Для этого важно хорошо подготовиться. Наверное, скорее Шенген, визу узнать, насколько открыта страна, доступна, подготовить себя морально, узнать, какие там традиции, ценности. Вещи, наверное, которые первой необходимости взять. Да. Я люблю вообще по легкую ходить, короче. Один рюкзак взял, короче, да и все, и поехал. Понятное дело, да, что изучить по интернету, посмотреть культуру, ну и определиться для себя, какие цели вообще перед собой ставишь, чтобы понять, для чего ты едешь. А то многие, как бы, я вижу, едут, не понимая, ну, как бы, не ставя такие вопросы, и просто проводят время, можно сказать. Немаловажным, а даже необходимым является также ознакомление с эпидситуацией в стране, которая была выбрана для отдыха. На сегодняшний день в странах Азии и Ближнего Востока регистрируются такие опасные болезни, как малярия, лихорадка Денге, лихорадка Зика, оспа обезьян, а также чума и сибирская язва. Наши многие жители планируют выезд за рубеж на отдых. И основными направлениями отдыха у наших жителей являются это Таиланд, Китай, Египет, Турция, Дубай, ну и другие направления. Перед отъездом мы многим жителям рекомендуем пройти медицинский осмотр в своих поликлиниках и пройти профилактические прививки по таким инфекциям, как против гепатита А, дизентерии, против кори и других инфекций. При выборе путевки также стоит ознакомиться с условиями медицинского страхования в странах. Если же во время полета или уже по прилету обратно обнаруживаются первые симптомы болезни, необходимо обратиться к бортпроводникам или работникам санитарно-карантинного пункта. По нашим данным, в 2024 году были выявлены больные, прилетевшие из Харбина. Они пожаловались на борту воздушного судна, и работники санитарно-карантинного пункта провели свою работу непосредственно внутри воздушного судна. Была вызвана бригада скорой медицинской помощи и была оказана своевременная помощь больным. Ознакомиться с эпидситуацией можно будет на сайтах Роспотребнадзора и Всемирной организации здравоохранения. Министерство здравоохранения рекомендует жителям подготовить с собой аптечку первой помощи. Ведь если лететь, то лучше быть готовым ко всему. Тимур Колмогоров, Владимир Павлов, Якутск. В Якутске усиливается контроль за нелегальными точками продаж алкогольных напитков. Административная комиссия проводит рейды и проверяет на соблюдение норм. От якутян за последнее время поступило более сотни обращений и жалоб. Тему продолжит Даяна Федорова.
Незаконная продажа алкоголя – серьезная проблема, которая затрагивает все аспекты жизни общества. В то время как легальные точки продажи продают алкоголь по установленным графикам, нелегальные продавцы предлагают алкоголь в любое время суток, создавая риски для здоровья и безопасности граждан. Лже-кафе и наливайки реализуют продажу алкогольных напитков в ночное время, нарушая покой граждан, проживающих на близлежащих территориях. Я, например, проживаю в 203-м микрорайоне, и возле моего дома установили вот такой магазинчик, да, кафе, лже-кафе, возле которого очень много околачивается народу. Даже днем продают, и то это отрицательно. Мы против. Вообще неприятно, когда пьяные люди ходят. Я вообще не люблю пьяных, поэтому... Очень плохо, думаю. Я знаю, что напротив дороги, и там продается виноводочное изделие, пивное, там что-то больше-меньше. Конечно, против. Какое-то расстояние должно быть от школы, от садика. С 2 до 8, чтобы все работали тогда, чтобы не круглосуточно было. В настоящее время рассматриваются поправки ко второму чтению законопроекта об установлении дополнительных ограничений розничной продажи алкоголя. Согласно нему, нельзя будет продавать алкоголь на вынос и на разлив. Но и это еще не все. В местах непосредственного проживания и отдыха наших граждан, а именно в многоквартирных домах, прилегающих к ним территориях, предлагается запретить реализацию алкогольной продукции, включая пиво, при оказании услуг общественного питания с 20 часов до 14 часов следующих суток, по аналогии с алкогольными магазинами. И эти правила будут действовать для всех, кроме ресторанов. Для них время запрета будет с 11 часов вечера до 12 дня следующих суток. В Якутске усиливается контроль не только за точками продаж алкоголя, но и за ночными клубами и барами. Уже составлено 137 протоколов на общую сумму 400 миллионов 700 тысяч рублей. Прилегающие территории объектов должны очищаться, ежедневно очищаться, убираться каждый день до 8 часов утра. Если этого не происходит, если происходит загрязнение территории, если нет там урны, санточки и иных объектов для уборки территории, то может быть наложен штраф. А также мы составляем и рассматриваем протоколы за нарушение тишины и покоя граждан. Сумма штрафов существенная. Если в ночное время работает клуб и нарушает покой жителей МКД громким шумом, штраф составляет до 250 тысяч. В случае, если территория не убирается, штраф еще больше, до 1 000 000 рублей. Для того, чтобы составить протокол и наказать нарушителей, необходимо обратиться напрямую в административную комиссию или же в полицию. Таяна Федорова, Владимир Павлов, Якутск. Трагический случай нападения собаки на ребенка в Чульмане всколыхнул и без того острую тему обращения с безнадзорными животными. В поселение помчались следователи и контролирующие органы определить на местах действия или бездействия в собачьем вопросе. Как он стоит в Алдане, разбирался Руслан Павлов. Бродячих собак, я считаю, что нужно изолировать. И хозяевам собак, которые плодятся, нужно быть ответственнее к данному вопросу подходить. Сейчас зима, и очень часто подкидывать начинают животных. Людям нужно ответственно относиться к братьям, к нашим меньшим. Если вы взяли животное, то будьте добры довести его до конца. С моей точки зрения, как гражданского государственного служащего, необходимо внесение в федеральный закон об ответственном обращении с домашними животными с выделением достаточного финансирования. А как человек, который проживает в городе Алдан и имеет несовершеннолетних детей, которые самостоятельно передвигаются по городу, могу порекомендовать положительный советский опыт. Противоречия в собачьем вопросе достигли абсурда и стали опасны для жизни. Пока сообщества разных уровней спорят, какими способами решать сложившиеся обстоятельства, страдают дети, а стаи бездомных собак множатся по вине самих же людей. Собака превратилась в игрушку. Маленький ребенок захотел, купили, поиграли, выкинули. Да? Дачу надо охранять, взяли собачку, поохраняла, сезон закончился, бросили. Новую квартиру получили, бросили на старом месте свою собаку. И это растет как снежный ком, проблема. Финансовая сторона вопроса выглядит также печально. Безнадзорных животных становится больше, усыплять их запрещено законом, а дополнительные средства на содержание не выделяются. Решать собачий вопрос отдали регионам. Местные парламентарии пытались внести коррективы, но правозащитники животных не дали пройти поправкам. Закон был опротестован, да, то есть в том числе и нашими зоозащитниками, то есть в настоящее время он не работает, то есть вся эта процедура происходит, как было сказано и до этого, да, то есть собак должны отлавливать, содержать в приютах,
и, соответственно, стерилизовать и выпускать, как бы, опять же, в обычную среду обитания. Но здесь как бы нужно еще понять, что, как правило, как показывает практика, да, большая часть животных, да, то есть, которые у нас получается также, как мы их называем, безнадзорными, оказывается, что, в принципе, они бегают в основном-то с ошейниками. За нарушение закона об ответственном обращении с животными предусмотрены немалые штрафы. Однако пока только главы поселений ответствуют перед законом, в то время как нерадивые заводчики продолжают отпускать собак без присмотра и разгонять тему защиты животных. Я на двух ножах сижу. То бишь, покусит суд, умерщвлил или нарушил больную, там, признать и все прочее, живодер, фашист. Но вот, знаете, получается так, что нету порядка действия. Кто должен это делать? Если как бы каждый человек будет максимально ответственно к этому относиться, я думаю, что у нас безнадзорных собак не будет на улицах. То есть как бы в этой части. Поэтому здесь должен быть, говорю, определенный баланс. То есть не должно быть перекосов в какую-то определенную сторону. Пока властьдержащие и общественные сообщества ищут золотую середину, в теплотрассах и подвалах появляется новый приплод – хорошенькие щеночки, которые через полгода станут голодными бездомными хищниками. Надо понять, что сегодня человеческая жизнь дороже собачьей. Вот это самое главное. У нас мы защищены Конституцией, собака защищена законом. Конституция выше, чем закон. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. В этом году Ленинская организация общества инвалидов отмечает 25-летний юбилей. Все эти годы члены организации оказывали различного рода поддержку сотням людей с ограниченными возможностями здоровья. И сегодня двери учреждения открыты для тех, кому необходима поддержка и общение. Продолжит тему Светлана Балеева. Только за последний месяц в общество инвалидов вступили 45 новых членов. В общей сложности сегодня их более 700. Большую поддержку организация оказывает инвалидам и колясочникам. Как раз в день нашей съемки члены общества инвалидов раздавали продуктовые наборы, предназначенные для лежачих подопечных. Осенью мы выдавали сельхозпродукцию. Более 200 человек мы, как говорится, обеспечили, да, под это, хоть маленько, но картошкой, капустой, морковкой, свеклой. Вот. Ну, собственно говоря, конечно, прогресс идет. Собирают продуктовые и овощные наборы члены общества всегда сами. Помогаем. Чем можем, мы всем помогаем. Что скажут, мы все делаем. Вот сельхозпродукция пришла, у нас нужно было расстарить 180 мешков картошки, только расстарили. Морковь, свекла, капуста. Все это мы разложили по пакетам. Одна из главных целей общества – не позволить человеку с ограниченными возможностями замкнуться в себе, способствовать тому, чтобы он жил полноценной жизнью. В этом поддерживает организацию и районная власть. В 2022 году обществу было выделено новое помещение, где есть большой актовый зал. Здесь проводятся все мероприятия. Также есть отдельный тренажерный зал и кабинет для общества слепых. Теперь ленчанам с ОВЗ есть где встретиться и пообщаться. Мы общаемся друг с другом, что-то можем посоветовать друг другу. У кого-то свои болячки бывают. Ну, в общем, проблем много в жизни у нас. Я рада, что я здесь нахожусь. Я вот дома одна, а сюда прихожу, мне здесь очень хорошо. Общаюсь со всеми, разговариваю. Вечером домой прихожу. 2 года назад тоже за счет средств районного бюджета был открыт специализированный спортивный зал по адаптивной и физической культуре. Сегодня ленчане с ОВЗ регулярно его посещают. С удовольствием занимаются и готовятся к спартакиадам по адаптивным видам спорта. Они проводятся в районе с прошлого года. Первый год в них приняло участие 30 детей и 25 взрослых. В этом году уже 80 детей и столько же взрослых. Я вот поддерживаю именно, что вот такие масштабные мероприятия, а не там где-то, там, где никто не знает, да, там в маленьком зале, только родители и все, да. А именно масштабность должна быть, что люди должны знать, где вот такие ребята могут позаниматься, какие люди есть. Вот у нас же, как сказать, менталитет же такой, что получил травму, да, например, и очень долго сидят дома, не выходят, не знают, какие мероприятия проводятся, можно ли заниматься спортом. Вот.
именно для таких людей, да, и организовываются вот такие масштабные мероприятия. Председателем общества инвалидов 5 лет является Людмила Дьяконова. Она заводной механизм данной организации, двигатель идей. Она занимается организационными моментами, проводит различные мероприятия и встречи. К 25-летнему юбилею общества инвалидов подошло с хорошими результатами. Отметил это и глава города в своем поздравлении на торжественном мероприятии. Он поблагодарил членов общества за самоотверженный труд, который направлен на создание достойных условий для полноценной жизни инвалидов. Светлана Болеева, Виталий Андреев, Ленск. Мы продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой паузы. Оставайтесь с нами. Это итоги недели, мы продолжаем. В Нерюнгри прошли городские соревнования по спортивному страйкболу. 8 команд сошлись в играх 2 на 2. О формате соревнований и их участников подробнее расскажут наши коллеги. Команды готовы? 5 минут. 5! Страйкбол в Нерюнгринском районе развивается уже давно, но именно спортивное направление здесь только набирает обороты. Знакомиться с ним нерюнгринцы начали 1,5 года назад. Спортивный страйкбол – это такой своеобразный вид спорта, потому что все привыкли к классическому лесному страйкболу. У нас в Нерюнгринском районе существует некоторое количество таких команд, но при этом всех затянуть в спортивный страйкбол это довольно-таки проблемно, потому что многие этого не понимают. Но при этом ребята, которые приходят в спортивный страйкбол, начинают играть, видят динамику игры, адреналин, и в итоге начинают играть, либо остаются только в спортивном страйкболе, либо начинают играть и спортивный, и классический страйкбол. Польза страйкбола в целом – это все равно как командный вид спорта, поддержание командного духа, где-то морально-волевых качеств. Многие игроки приходят в страйкбол с других смежных направлений. Страйкболом начал заниматься относительно недавно, где-то месяца 2 назад. Позвали ребята, так как общие интересы были на пейнтболе, ребята пригласили потренироваться страйкболом. Ну, мы пришли, побегали, вроде как-то понравилась мобильная игра. Ну, а так вообще занималась пейнтболом. И эти две игры как-то более-менее друг с другом связаны, поэтому страйкбол тоже хорошая игра, понравилась. Сформировали команду в этом году, и этой командой сейчас стараемся в дальнейшем продвигаться. Страйкбол требует внимания, умения строить стратегию и тактику, учит моментально принимать решения, думать и быстро реагировать на изменения на поле боя. Лево есть! Лево! Speed Soft Nero 2 на 2 – это уже 6-е соревнования клуба, и сегодня в них принимают участие 8 команд. С жеребьевкой они разделены на 2 подгруппы. Сегодня у нас принимают участие команды нашего сообщества страйкболисты, принимают команда Гоки Нагринской и принимает две команды от Юнармии. Командам нужно стартовать с баз, захватить флаг и отнести флаг на базу соперника. Причем, если они это сделают при живом сопернике, они выигрывают, получают дополнительный балл. В групповой стадии мы играем было 5, то есть до 3 побед. В плей-оффе мы будем играть в формате, тот же самый формат, но по времени будет больше продолжительность именно время. 8 команд работали на соревнованиях сплоченно. Каждая показывала свои умения, мастерство, и все сражались за победу с огнем в глазах. Нравится, потому что атмосферно. Игры проходят у нас быстро, на динамику.
Нравится атмосфера в первую очередь, да. И окружение. Пришел достаточно хороших людей, с которыми я не просто играю там раз в неделю, а мы дружим, встречаемся и так далее. К данным соревнованиям я очень сильно отношусь очень серьезно, потому что хочется побеждать, не просто играть, а действительно побеждать. На играх Speedsoft Nero команды встретились в плей-оффе с тех мест, которые заняли в группе. В динамичном мероприятии команды показали интересную игру, желание победить, а главное, получили удовольствие от соревнований. По итогам были определены команды-победители и лучшие игроки. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. 8 лет назад в зоопарке Ортодайду произошло поистине историческое событие. На свет появился первенец белых медведей Колыманы и Ломоносова, любимица якутян Харчана, которая в настоящее время обитает в Ленинградском зоопарке. О ней и о других ее сородичах подробнее расскажет Виолетта Засимова. 2017 год, канун Старого Нового года. Камеру видеонаблюдения зоопарка Ортодайду фиксирует маленький белый комочек, который впоследствии назовут Харчана. Она стала первым детенышем у пары белых медведей Колыманы и Ломоносова. Это событие стало настоящей гордостью для якутян. Впервые в якутском зоопарке в неволе родился белый медвежонок. Мы очень волновались, мы следили, буквально ночевали, у нас были ночные дежурства, следили за тем, за поведением матери и ребенка. Вот. Записывали каждое, можно сказать, движение, да? Каждые 3 часа мы определили, что она меняет свое положение, то есть сторону, на которой лежит. Вот, полностью закрывалась, мы даже делали зарисовки ее поз, в которых она лежит, Колымана. Вот, и таким образом наблюдали до момента выхода медвежонка из берлоги. Харчана подрастала активным и игривым медвежонком, и такой же она остается и сейчас. Об этом рассказывают сотрудники Ленинградского зоопарка, куда она переехала в годовалом возрасте. Помню, что 1 декабря мы вылетели с ней в Санкт-Петербург. Оксана Петровна, заведующая хищными млекопитающими. Вот я и, в общем, мы втроем полетели в Ленинградский зоопарк в 2017 году. И там было торжественное открытие. Присутствовали губернатор Республики Саха-Якутия, Ленинградской области. В общем, очень торжественной обстановке. Приняли ее. И она, когда вышла вот из транспортной клетки, очень активно себя повела, у нее не было никакого стресса. Вот, ей предложили сразу там и рыбу, все, в общем, самое вкусное, все самое лучшее. Вот, и какое-то время она жила вот в карантинном вольере небольшом, а потом ее перевели вот в большой вольер, где она сейчас и живет. Сейчас Харчана – главная любимица посетителей Ленинградского зоопарка. Федеральные СМИ периодически публикуют материалы о ней, отмечая веселый и любознательный нрав якутской снежинки. В этом году Харчане исполнилось 8 лет, что по человеческим меркам составляет 40 лет. В день ее рождения ее радуют лакомством в виде ледяного торта с ее любимой свеклой и дарят игрушки. После Харчаны у Колыманы с Ломоносовым родился Алмаз. Он сейчас в Хабаровском зоосаде. А в прошлом году якутян ждала двойная радость. На свет появились близняшки, которых по итогам всероссийского голосования назвали Вилюй и Яна. К слову, 4 декабря малышам исполнится год. Вилюй, он крупнее, как самец-мальчик, да, у него где-то вес около 90 килограммов. Самка чуть поменьше, наверное, 80 будет. А вот 4 декабря им будет год. А питание у них разнообразное, то есть, едят то, что и мать. То есть это рыба, рыбий жир, мясо, витамины обязательно. А, кстати, на день рождения вы какой-то особенный для них рацион готовите или нет? Мы делаем подачу делаем в виде торта из разных продуктов. То есть это рыба красная, белая, все это как красиво оформляется. Да, красивой нарезкой все это оформляется и подается. Это уже традиционно для белых медведей, да? Да, и в день белых медведей тоже так же мы делаем. Судьба Вилюя и Яны еще не определена. По договоренности Вилюй, как и его отец Ломоносов, относится к Ленинградскому зоопарку, а Яна принадлежит зоопарку Ортодайду. Мы состоим в САЗАР, это Союз зоопарков России, и там мы состоим в программе по сохранению белых медведей. В этой программе есть куратор. И вот этот куратор, он как раз решает судьбу медвежат, в какой зоопарк они поедут. То есть пока еще куратор не решил.
И пока вопрос не решен, Вилю и Яна наслаждаются обществом друг друга и мамы, резвясь в своем вольере на радость якутян. Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Якутия день за днем. Ну а уже сегодня в Якутске зажгутся первые в стране новогодние елки. Это событие положит начало праздничной эстафете, которая объединит все 89 регионов России в ожидании самого светлого и радостного праздника Нового года. Церемония зажжения новогодних елок в Якутске состоится в 16:00 на площади Ленина и в 17:00 на площади Орджоникидзе. Такое видели минувшую неделю наши корреспонденты. Это была итоговая программа «Якутия. День за днем». Мы и дальше продолжим следить за развитием событий в республике и за ее пределами. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго.